всем привет! Меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. В данное время мы приехали на новый объект. Он находится в городе Ашмян, это Гродненская область. Мы впервые за 4 года с Эдиком выехали в командировку. Для нас это такой будет маленький опыт, насколько мы подготовлены в технических вопросах уж работать вне дома. Ну и также посмотреть мир, на людей и себя показать. Ну что, ребята, давайте долго говорить не будем. Кто уже видел, а кто нет, в предыдущем ролике, что мы сделали, мы, получается, сегодня четверг. Это мы сделали за 3 дня, сделали основание, подготовку. Вчера я доделал перемычку. Сейчас Эдик вытачивает вот такие кирпичи, колбаски. Вот, я думаю, либо оставить так, либо срезать. Ребята, пишите в комментариях, как будет лучше. Но я думаю, что все-таки лучше обрезать, чтобы эту линию аккуратненько закончить и свести 2 грани. Вот, мы здесь делаем без подвода воздуха с улицы, так как здесь уже был залит фундамент. Здесь помещение большое, рядом кухня, котельная и туалет с ванной. В принципе, воздуха будет достаточно, а если нет, то здесь вот есть вытяжка. Мы, получается, сделаем гофру, поставим ее в короб, чтобы все работало. Но я думаю, будет хорошо работать. Мы постараемся сделать хорошо. Ну что, ребят, долго говорить не будем. Сейчас еще покажу, где работает Эдик. Ну вот, ребята, Эдик здесь работает. Ему оборудовали помещение в гараже. Вот, видите, как отлично. Открыли двери и все. И поставили, он спокойненько работает, точит. Вот, кирпичи, колбаску, там сзади у него станочек. В принципе, ребята, ну, отлично так для него. Потому что погода сейчас у нас непредсказуема. Позавчера был дождь целый день, вчера было прохладно, сегодня ветерок. Ну что, долго говорить не будем, поехали, смотрим, что дальше будет. Ребят, прибираем кирпич. На подоконник. Что у нас получается? Отмечено где-то почти 30 штук кирпичей, ребят. Это такой долгий, кропотливый процесс. Сначала мы перебрали весь кирпич, выбрали хорошую ровную плоскость, чтобы не было ямок и выступов, и чтобы грани были по возможности все целые, чтобы можно было снять аккуратно здесь и фаску и положить красиво на тесто. Ну что, давайте вместе с вами поработаем. Вот уже и Эдик пришел. Скажите на камеру. Не хочет. Устал, наверное. Что, все надо читать? Ну да. Пока бит голова. Нет, ты будешь это... Сколько сможешь. Я вот это сделаю, чтобы не было на тебе. Связать болгарку. Нет, так я думаю, что проще, чем эту колбасу делать, или нет? Проще, чем колбасу делать. Тем более я выбрал ровно. Вот надо просто снять эти пазы тут аккуратно. Пазы снимаем. Чтобы была плотно сначала. Или потом пазы снимаешь. Так еще надо будет еще половинки туда тоже так вот ее запускать. Тоже выбирать вещи и очень работать. Нормально.
мы закончили, сегодня четверг. Что мы сделали? Положили ряд вот этого кирпича, подсыпали щебнем, утрамбовали, пролили немножко водой и залили такую армировочную стяжку вместе с сеткой. Вот. Также и расчертили те кирпичи, это уже и последние кирпичи подоконника. Там Эдик уже дотачивает, завтра я буду ему помогать. А сейчас еще наколочу глины, чтобы она за ночь подкисла и была вкусная для готовки с кирпичами. Ребята, сегодня на улице 8 марта, прекрасная погода. Поздравляю всех женщин с 8 марта, свою жену и также дочку. Все, а мы продолжаем работать, так как мы находимся в командировке. Эдик там уже дорабатывает и кирпичи стачивает, вот, а я их уже подшлифовываю и довожу до идеала. Ну что, получается у нас, смотрите, что получается, смотрите. Ну так, ребята, происходит монтировка кирпича, и, конечно, вы же скажете, почему я работаю без очков. Причина проста. Здесь в респираторе нету клапана, который стравливает воздух. Вот, и получается, он проходит через этот верх, и очки быстро потеют. Ну, я нарушил, получается, технику безопасности, но я старался, прищуривался, чтобы пыль не попадала в глаза. Вот еще второй технический момент, что надо быть полностью подготовленным. И у нас было два и респиратора, но, получается, их не хватило, а в Ашмянах мы купили этот. Какой, ребята, был? Ну, тоже лучше, чем без ничего. Ну, все. Ну вот, ребята, отполировали мы последний ряд и кирпича для основания на камин. И вместе с вами будем класть. Вот. Будем в первую очередь класть вот эти угловые. Их выставим в две линии по 90 градусов. Вот. И уже сверху будем делать уровень. Сделаем вот этот кирпич, положим. И вот тут крайний положим. Мы будем правило равнять. Ставить сюда. Вот. И сюда. Равнять две плоскости. Нижнюю и верхнюю. Так, получается, все получается четенько. Что, поехали. Работать. Что с этого получится, смотрим.
Мы продолжаем дальше работать. Сегодня суббота, я уже вчера окончание не снимал. Что мы сделали? Выставили передний подоконник. Вот мне еще осталось вот заложить здесь. И уже будем делать контур нашего камина. Все и размещать. Эдик, и сейчас поздоровайся. Здравствуйте, дорогие зрители. Вот. Сейчас и размещают и кирпичи, вот, чтобы уже в них сделать внутренний радиус, как здесь. Вчера он сделал 8 кирпичей, мы их и называем капли. Это переходы с угла, либо такого, с колбаски, либо с прямого. Ну, в принципе, какой придумайте, вот, это очень удобный такой и переход. Мы его и называем капля. Ну все, ребята. Что будет дальше, смотрите. Сейчас мы еще будем тогда и размещать, размеры ставить под дверцу. Все поразмещаем, чтобы было красиво. Все, давайте с нами. Ну вот, ребята, пришло время помыть топку, пусть Эдик немножко отдохнет, а мы местами промоем, потому что вот это очень ответственный момент. Нужно стараться все швы затирать, чтобы туда не попадал огонь и, получается, не ослаблял сам шов. Ну что, поехали. Надо это делать, ребята, нежно. Надо один смачку. Как движение, смотрите, чтобы немножко зажмите, хорошо. Закрывай, стой, объем. Вот такая у нас получилась топочка, красавица. Сейчас покажу. Такая, ребята, получилась топочка среднего ее размера с огнеупорного кирпича. Мы заднюю стенку с красного кирпича не закладываем, так как нам мешает из, получается, коренной трубы выступ. Мы просто его обкладываем. Все. Здесь у нас такие будут оставляться зазоры. Чуть попозже мы их чем-то заполним. Такой у нас получился камин. Сегодня суббота. Это мы сделали, ребята, за 6 дней. Вот, как видно, что мы сделали. Сейчас мы вам кое-что интересное покажем. Сейчас Эдик поможет мне поставить дверцу. Вот так, да. Так, аккуратненько, не задеть. Вот. Осторожно. Вот. Двигай туда дальше немножко. Куда? К стене. Вот так. Меня ребята спрашивали, что это за дверца, которую будем ставить. Мы эту дверцу будем ставить и впервые, возможно, в 2013 году я похоже ставил дверцу. Ее производитель тоже Гродно, но там она была поменьше, и подвод воздуха был тоже сверху. Представляю вам эту дверцу, если точно ее название дверца Pro. Компания Mechaniken делает дверцы каминные стандартные, а также под ваш эксклюзивный заказ. Они могут также делать арочные дверцы. Эдик, и держи там. Вот. Сейчас мы сами эту дверцу откроем. Она такая, так сказать, на вид надежная и массивная. Я еще к ней немножко не привык.
Вот, что у нас получается? Здесь у нас идет регулятор подвода воздуха с комнаты. Вот здесь сюда и заходит, поднимается вот по этой утолщенной рамке, она внутри полая, и подается сверху. Вот. Может также и опускаться сюда и подать нам обдув этой дверцы. Дверца это стальная, не чугунная. Вот, очень, так сказать, пока я к ней привыкаю. Более подробная презентация этой дверцы была на международной конференции Минск зима 2015. Там и представитель этой и компания нам и уже рассказал об этой дверце, о их собственном производстве, где они их производят. Это видео я выложу на своем канале, ссылка будет и внизу под этим видео в описании. И также, кто закажет эту дверцу по промокоду Дима может получить 5% скидку. То, что, ребята, давайте и поддержим своего и производителя, чтобы они развивались и дальше. Понятно, что другие производители и иностранные хороши, но все-таки давайте поможем нашему производителю, чтобы у него был стимул развиваться и продвигаться в нашем направлении дальше. Так, что вам еще сказать? Еще забыл сказать, что мы ложим на смесь универсал Volkshofer Plus. Это немецкая смесь. С Эдиком и подготовили еще кирпичи, это уже на понедельник. Немножко вот мы уже сделали, это вы уже, ребята, видели. Нам немножко пришлось повозиться вот с этим подоконником, так сказать, окончанием. Потому что очень много с ним работы. Ну, в принципе, все, ребята. Если какие-то будут вопросы по поводу этой дверцы, если она вас заинтересовала, пишите в комментариях. Можете также и звонить непосредственно Арсению Млечко. Он и официальный представитель и производитель этих дверок. На этом, ребята, буду заканчивать свое краткое видео. Также всех женщин поздравляю с прошедшим 8 марта, оно было вчера. Также передаю привет своей семье, жене Анжеле, сыну Давиду и дочке Ангелинке. Скоро увидимся. Ну все, ребят, на этом будем заканчивать свое краткое видео. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте ставить такие красивые лайки. Они меня очень мотивируют и поддерживают. Также не забывайте писать комментарии. Все, ребят, всем пока и до новых встреч. До свидания.